Барсик. Котенок Барсик кошке Мурке поклонился, за лапку взял и в круг танцующих повел. Во время танца ей над ушкою склонился и о женитьбе разговор все же завел. Мы будем, Мурка, жить с тобой осторожно, работать будем и беды не будем знать. Ты на заводе будешь клей варить сапожный, я на базаре шнурками торговать. Работу кончим и вернемся к своему дому, где ждет обед и куча маленьких детей. За стол мы сядем и скажем половому, чтоб на обед принес нам жареных мышей. Услышав это, кошка-мурка облизнулась, какими вкусными казались и они. С великой радостью свой бантик уронила и долго-долго не могла его найти. Спасибо, друзья, спасибо.